Как правило, человек, который не дышит носом, он, естественно, будет открывать рот для дыхания. И во время такого дыхания мы будем слышать храп. Когда стоит беспокоиться? Беспокоиться стоит тогда, когда задержки появляются в дыхании во время храпа. То есть человек храпит, и у него может быть кратковременная остановка дыхания. Называется это апноэ. Апноэ может быть кратковременным, пару секунд, может быть и дольше, и 20, и 30 секунд, и минута может быть остановка дыхания. Это уже более тяжелая форма апноэ и повод для беспокойства касательно и сердечно-сосудистой системы, и неврологии. Поэтому это уже большой повод для того, чтобы обратиться к специалисту.